Всем доброй ночи. Итак, друзья мои, сегодня у нас мистика у камина. Продолжаем 7-й выпуск. Хочу вам напомнить еще раз, что вы можете свои мистические истории отправить Яне любой день, кроме выходных, до 10 вечера. Рассказать в текстовом формате внятно, и я зачитаю вашу историю и отвечу. Тут у нас урчание, услышите, не удивляйтесь. Рыжик тут возле моих ног лежит, спит. Облюбовал он это место, теперь там и спит. Мягко, хорошо, да, постелили ему. А внизу наши собаки храпят, как дедушки старые. Так что под это урчание и храп мы с вами продолжим рассказы, потому что эти рассказы это не просто как бы передача вам из уст в уста, но еще и объяснение, почему, к чему, то есть, да, к чему это все. И очень может быть, что у кого-то похожая была ситуация, и он услышит ответ на свой вопрос, который его мучил. Кроме всего прочего, хочу вам напомнить, что у нас есть мистические истории, встречи с призраками, по-моему, встречи с духами, или я такое еще не называла, не помню. Ночная мистика, мистические истории у костра, очень много, мир духов и прочее. За эти несколько лет, может быть, 3 года с чем-то, да, огромное количество таких рассказов, которые мы с вами читали. Я объясняла, в этом году у нас эфиров практически нет, потому что в России не везде ловит, точнее, не везде открывается эфир через VPN, не очень качественный эфир, поэтому я не хочу. Одно слово слышно, 2 слова нет. И я решила, что ничего страшного. Знаете, никто волосы рвать не будет по поводу их санкций. Перетерпим, и не такое бывало. Не менее интересно слушать видеоролики, не обязательно эфиры. Какая разница? Все равно я отвечаю на интересующие вас вопросы. Правильно? Итак, поехали. Добрый вечер, уважаемая Яна. Хочу описать мистику из жизни. Это было в 1950 году. Моему брату был годик, и он умер. Его приготовили и уже лежал на лавке. И кто-то сказал маме о какой-то ведуне. Неправильно писали, ничего страшного. И она на ночь глядя побежала к ней. Я уже не помню того рассказа мамы, но она деду пообещала к нему на похороны приехать. А когда пришла домой, сынок играл, как будто не было того кошмара. Только судьба у него по жизни так и не сложилась. Возможно, это потому, что вернули его оттуда. Не совсем поняла, какому деду пообещала. К ведуне или к ведуну, наверное, побежала. Ну, хорошо, к ведуну, может быть. Значит, хочу вам сказать, что есть очень могущественные колдуны, были и будут. Есть очень сильные ведьмы, но ни один из этих людей не способен воскрешать из мертвых. И поэтому, если бы ваш брат был мертв, никто бы его не вернул к жизни. Скорее всего, это была клиническая смерть. И в деревнях очень часто клиническую смерть принимают за смерть настоящую. У нас в селе был случай в детстве моем, я слышала,
когда похоронили молодую женщину, и она пришла во сне к своей матери со словами: «Мама, зачем ты меня похоронила живьем?» Она с утра встала, подняла крик, собрала мужиков, заставила выкопать ее, потому что там прошло после похорон несколько дней всего лишь. И когда открыли гроб, увидели, что она, вся обшивка изнутри гроба была разорвана, она перевернулась и умерла. То есть задохнулась там. Ее действительно похоронили живем. Так вот, ваш брат не был мертв. Никогда никому такое не говорите, что он был мертв, и его воскресили, что вернул к жизни ведун. Он не мог бы его вернуть к жизни никак. Вернуть к жизни можно человека из комы, призывая его душу, уговаривая вернуться. Многие души из комы не возвращаются, потому как там хорошо. Именно поэтому я родственникам говорю, чтобы они уговаривали душу своего родного человека вернуться. Просили, уговаривали. Они не хотят возвращаться. Я знаю по себе, там очень хорошо. Ты не хочешь вернуться в этот мир, в этот скучный, тяготный мир. Опять тащить этот крест на себе под названием «земная жизнь». Это одно. Могут вернуть из клинической смерти. Потому что, опять же, душа между мирами ни туда и ни сюда может вернуть сильный колдун. Следовательно, ваш брат не умер. У него была либо кома, либо клиническая смерть. Но в селениях народ неискушенный, и они принимают это за смерть. Потому что человек, у него все признаки смерти. Он холодный, он не дышит. Так кажется, что он не дышит. Но его дыхание практически незаметно, потому что его сердце очень медленно бьется, замедляя все процессы в организме. Когда процессы в организме замедляются, то сердце справляется со своей задачей, следовательно, поддерживает жизнь несколько дней, даже, может быть, несколько недель. А этого очень сильно боялся Гоголь. Сегодня как раз я об этом вспоминала. Он ужасно боялся быть захороненным живем. И его действительно живем и захоронили. После это было доказано. И он очень просил своих друзей не хоронить его до того момента, пока не будут явные трупные признаки. Вот тогда только хоронить. Он очень боялся, что его живем похоронят. И этот страх, видимо, был не на пустом месте. Может, его во снах предупредили, может, какое-то внутреннее сознание, ощущение. Кроме того, он был мистик, и очень может быть, что потусторонний мир каким-то образом все же давал о себе знать и предупреждал. И его все же, его страхи оправдались, его похоронили живем. Вот именно для этого и существует морг, когда возят человека туда. Много было таких случаев, когда резали сначала, прежде чем открывать, то есть раскрывать человека, да, полностью, делают надрез. И если пошла кровь, значит, человек жив, организм еще живой. В Индии от укуса какого-то скорпиона или змеи, сейчас не помню, может, и то, и другое, наступает полный паралич. Сознание есть, но человек ничего делать не может. Он не может ни глаза открыть, ни говорить, ни шевелиться, ничего. И он слышит, что его готовят к сожжению. И так очень много живых людей было сожжено. Потому что думали, что он умер. А там особо не практикуется морг. Точнее, совсем не практикуется. Вот с этой стороны я все-таки сторонник того, чтобы человека перед смертью отвезли в морг. Потому что много бывает случаев, когда возвращают к жизни. Просто видят, что человек живой. Ну, может, для этого и существует вся эта процедура
освидетельствование смерти и прочее. Живой был ваш брат. То, что у него жизнь пошла не так, это не потому, что его вернули из мертвого мира, вот поэтому. Там могут быть разные причины. Сейчас мы не будем в это углубляться. Может быть, он был проклят изначально, поэтому его судьба так и складывалась. То подумали, что умер, то в кому впал, то еще что-нибудь. У таких людей изначально тяжелая судьба. Они тяжело рождаются, у них всю жизнь, то есть всю жизнь приносят проблемы своим родителям, и так проблемно и живут, и уходят. Пойдемте далее. Добрый день, дорогая Инга и Яна. Хочу рассказать мои мистические истории о встрече с призраками. Мне было 18 лет. Я спала в комнате. Сейчас, секунду. Мне было 18 лет, я спала в комнате в 03:04 часа ночи. Мне как будто кто-то очень нежно разбудил. Знаете, этот кто-то как будто сам очень нежно открыл мне мои глаза. Смотрю, передо мной стоит старик. Одежда белая, длинная, вижу бороду, волосы до плеч. Я так поняла, что этот некий хотел, чтобы я его увидела. Смотрели друг на друга несколько секунд, но я не побоялась. Смотрела и не верила своим глазам. Вдруг он стал по пространству перемещаться. Смотрю, нет ног и не касается пола. А перемещается, перемещается, как облако, к окну и растворился в темноте. Побежала к окну, чтобы увидеть, куда он пропал, но никого не было. Кто это был, для чего пришел ко мне, что хотел сказать, я так и не поняла. Заранее скажу, что после этого у меня ничего такого не произошло. Кто это мог быть? Кто угодно мог быть. Мог быть ваш пращур, прадед. Быть может, вы старший внук в семье своей бабушки в тот момент были. Или внучка, да. И он мог прийти просто посмотреть на вас. Он захотел посмотреть на свое продолжение. Мы не можем точно сказать, кто это может быть, потому что духи могут принимать любое обличие. Понимаете? Если после этого ничего такого страшного не произошло, скорее всего, мое предположение, опыт подсказывает, потому что таких историй я немало слышала, это, скорее всего, предок. Ваш далекий предок, родоначальник, может быть, в каком-то поколении. Потому что если дойти до Адама и Евы, это очень долго. Обычно каждые 7 поколений род обновляется. И вот тот, который был родоначальником, после которого 7 поколений пошло, да, он считается пращур 7 поколений. Но есть более старые, более древние пращуры. Дальше. Другая история. Были у меня очень трудные времена. Я оставалась одна со своими 2 маленькими детьми. Надо было как-то накормить и параллельно учиться, чтобы найти нормальную работу. И после учебы было трудно найти работу. И почти каждый день по ночам плакала от безысходности. Вот и в очередной раз, когда дети спали, я сидела около них и плакала. Вдруг чувствую, что какая-то рука на моих коленях. Инга, дорогая, как с другом сидишь и рассказываешь о своих трудностях, и вдруг рукой по спине по-дружески хлопает, как бы все будет хорошо, не переживай. Вот так я почувствовала на моих коленях. Я сначала удивилась, потому что дети спали, я одна. Не растерялась и спрашиваю, кто ты, хочу увидеть тебя. Что ты хотел мне сказать? Но бесполезно.
Знаете, что было интересно? Некоторое время назад я писала письмо, чтобы приняли на работу, и не было ответа. Буквально на следующий день пришло письмо, и меня приняли на работу. Дорогая Инга, мне очень хотелось бы узнать, кто это был, ведь мы издалека, вы издалека все видите, чувствуете, может, это моя бабушка была, или хотелось бы узнать, силен ли мой род. Неправильно писал человек, но я исправляю. Если род не такой сильный, могут ли помочь и предупредить? Я не думаю, что у вас не сильный род. Если вы в трудной ситуации выжили, дошли до этого дня, значит, все-таки род сильный, потому что в наше время дошли те до нашего времени, у кого сильный род. Остальные тысячелетия назад, 100 лет назад полностью исчезли. Это первое. Второе. У меня была такая ситуация в жизни, когда точно такое же отчаяние, безысходность. Мне только похлопали по спине. Вот так вот, по-дружески. Тоже было очень тяжелое время. Мне тоже так похлопали по спине, и через некоторое время этот вопрос решился. Это ваш хранитель. Это сила, которая смотрит на ваши страдания, но не имеет права вмешиваться до поры до времени. Вот как операторы, которые снимают дикую природу, говорят, что мы не имеем права вмешиваться, мы можем только снимать. Хотя при желании могут помочь. Ну, я не понимаю этого, конечно. Ну, для них сюжет важнее. Неважно. Вот то же самое делает и ваш хранитель, дух, которого отправили вам помогать и спасать. Он не имеет права вмешиваться до поры до времени, пока вы определенные испытания не пройдете. И когда уже подходит момент, что это испытание пройдено, теперь можно вам помочь, он мог вас успокоить, дать знать о том, что вы не одни, и что он присутствует в вашей жизни, и скоро все будет хорошо. И, собственно, вы говорите, что так и случилось. Еще одна история. Я спала и вдруг чувствую, что кто-то гладит мои волосы. Сначала подумала, что это моя дочка, и громко сказала: не мешай спать, завтра на работу должна пойти, надо спать. Но чувствую в полусне, что еще гладят волосы. Открыла глаза, а рядом никого нет. Ночью я одна в комнате. Может, это был домовой или родная душа. Это мог быть кто угодно. Опять же, мы не можем гадать сейчас, вот кто это мог быть. Может быть, домовой, может еще. Добрый дух. Кто бы это ни был, это добрый дух. Но чаще всего это бывает домовой. Слыхали, когда у коней, например, дворовой плетет косы? Некоторые говорят, что это ласка, которая лазит по лошадям и плетет им косы. Но вы знаете, одно дело так, скажем, мешать волосы, да, и создать некое такое ощущение плетенной косы. Другое дело, когда это все заплетено, еще как резинкой, чем-то таким внизу закреплено. Ласка не догадается. Просто все как бы валят на ласку, но этот зверек в некоторых районах вообще не обитает. А лошади бывают причесанные, у некоторых косычка. Домовой иногда перемешивает, то есть лохматит волосы во сне, иногда гладит. Если гладит, это к добру. Если лохматит, значит, говорит, что кто-то пытается что-то делать или начитывает, путает вашу жизнь. Понимаете? Ну, это мог быть кто угодно, но, судя по моему опыту, чаще всего это домовой. Вы понравились ему. Значит, вы хорошая хозяйка. Значит, у вас все чисто, убрано. Домовые любят хозяйственных хозяек, которые убирают дом. Они не любят этот энергетический мусор. Образуется такой энергетический мусор, когда в доме грязно, и темные духи слетаются. Для них это такое, знаете, лакомый кусок. Им нравится в таких грязных местах обитать.
Другой случай. Лето во дворе, хорошая погода, и не заметила, что уже время позднее. Почти 12 ночи, мало что может быть. Хотя до дома не так далеко, почти бегом с детьми идем домой. У дороги есть магазин. Он был закрыт, внутри не было света. Вокруг никого. Окна магазина стеклянные, большие. Смотрю, и внизу, что сзади нас идут три мужика. И мне стало еще страшнее. И вижу в стекле, как они друг с другом что-то обсуждают. Я своей старшей дочке спрашиваю: смотри, ты тоже видишь этих троих? Или мне кажется? А она тоже подтвердила. Подумала, сейчас повернусь, посмотреть, знакомые это пацаны или нет. Насколько было мое удивление, когда повернулась, никого не было. Рядом не было ни дороги, чтобы свернуть, ни подъезда, или так быстро исчезли, чтобы мы не заметили. Я даже еще раз спрашивала: ты точно увидела тех троих? Она подтвердила. Еще раз. Мы дошли домой, но этот случай я запомнила навсегда. Так и не поняла, кто они были. Этот случай был прошлым летом. Я стояла... это уже другая история. Сейчас еще. Значит, это объясню. Я когда-то... Меня позвали, попросили заговорить человека больного. Я пришла, посмотрела на него и сказала, что он не жилец. Поэтому нет смысла его мучить. Жена сказала, что готова оплатить, пожалуйста, только вот помогите. Я говорю: вы поймите, во-первых, я больным людям помогаю даром, я не лечу, заговариваю. То есть помогаю, чтобы лечение пошло впрок, да. И во-вторых, я просто вижу, что человек уже наполовину на том свете. Тут, смысла нет. Зачем это нужно? Я объяснила ей, она заплакала, мы с ней поговорили, ее успокоила. И вышла и иду. Уже ночь. Ближе к 11. А мне идти долго. Наверное, минут 20 до дома. Там маршрутки не едут уже в это время. Ничего не едет. И такси тогда особо не работало у нас. Я тоже проходила мимо витрины и увидела сзади человека, который за мной шел. Сначала у меня вся спина прям охладела. Я думаю, понятно, кто-то меня преследует, а там темно. Повернулась, чтобы сказать, что вам надо от меня. Смотрю, никого нет. Снова смотрю в эту витрину, опять он стоит. Он уже стоит за моей спиной. Опять повернулась, нет, опять. И я просто бегом на одном дыхании, читая заговоры, дошла до дома. Мне тоже бывает страшно, я тоже человек земной. Я тоже, скажем так, мне не чуждо ничего человеческого. И я поняла, что это некто. Я поняла, что это не человек. Когда я поняла, что это не человек, мне немного стало легче, потому что человека следует бояться больше, чем духа. И ночью он мне приснился и сказал: и чего ты так перепугалась? Я же пришел тебя охранять, что ты так бежала от меня? Вот некто такой высокий и здоровый. Так что, скорее всего, они пришли просто вам помочь. Они показались, а потом исчезли, когда увидели, что вы испугались. Они просто люди не всегда понимают, не иногда, а чаще всего боятся этого, вместо того, чтобы анализировать и понять, а зачем? Вы же сказали, я боялась. Со мной были дети. Вот вас было 3, наверное, да, с детьми? 2 детей и вы. И каждого из вас кто-то охранял. Вот вы и увидели 3 мужчин. Ваших хранителей, каждого из вас. Значит, у вас сильный род. И они все же отправляют вам эту охрану и помощь. Видите? Не первый раз. Дальше. А этот случай был прошлым летом. Я стояла на узкой дороге. Рядом росли деревья. Было тепло, не было ветра. Но было темно. Стою и жду знакомую и любуюсь деревьями. Вдруг слышу стук. Или как дети прыгают с небольшой высоты на землю, раздается звук. Смотрю, никого нет. Но одна очень тоненькая ветка шевелится.
Инга, если не шевеление ветки, я бы подумала, что мне показалось. Но каково было мое удивление, что на этой ветке смогла стоять только птичка. Но стук ноги почти 5-летнего ребенка. Подошла смотреть, говорю, кто ты, покажись. Но никого. Пришла знакомая, рассказывая, она говорит, если бы я была на твоем месте, я бы убежала отсюда. Что это могло быть? Спасибо большое, что вы есть. Я вам скажу, что это могло быть. Вот смотрите. Моя бабушка когда-то зимой по молодости вышла и шла по делам. Не знаю сейчас, куда она шла, но далеко от дома. По селу шла. Была зима, люди в домах. Вы знаете, что зимой особо много народу не ходит туда-сюда. И она слышит, что там, где снежное поле, как будто по полю кто-то скользит. И такое ощущение, как кожу, знаете, разрывают. Там вот такой звук разорвавшейся кожи. Вот такой. И она тоже так приглянулась, подошла, никого нет. А этот звук идет из поля снежного. Испугалась, вернулась домой. Рассказала моей прабабушке, то есть свекрови своей, что звук какой-то, никого не видно, а вот как будто кто-то скользит, и вот этот вот. И она сказала, да не бойся ты, это духи катаются на коже, на кожаной какой-то там, как она сказала, сейчас не помню. Одним словом, катаются, и поэтому этот звук ты слышишь, что скользит, и как кожа, звук кожи. И она сказала это очень спокойно, без паники. Духи катаются, не бойся. Вот и я вам говорю, духи катаются. Души ушедших катаются. Может быть, возле этого дерева мальчик когда-то погиб. Может, с этого дерева упал лет 10-20 назад, если это старое дерево. И его душа навечно осталась там. И он все время там играется на этих ветках, поднимается, спускается. Вот и все. Есть много необъяснимых вещей на Земле. И они, конечно, эти необъяснимые вещи иногда внушают страх, ужас. Но когда вы не знаете, как это объяснить, просто воспринимайте спокойно, проходите мимо. Ведь они живут рядом с нами и в пространстве, так же, как и мы. Имеют такое же право жить в мироздании, как и мы. Кто сказал, что это наша собственность? Здесь миллиарды различных существ обитают. Пойдемте далее. Здравствуйте, дорогая Яна и Инга. Хочу рассказать вам мистическую историю. Может, мне повезет. Инга, когда-нибудь, может, прольет свет на то, что это было. Вот повезло вам. Сейчас вот после Нового года подарили ребенку много конфет. Новогодние мешочки от дедушек, бабушек. И в саду, и мужу с работы. В общем, много. Они кучей лежали на кухне. Как-то муж пришел с ночной смены. Я как бы краем уха слышу, он вроде на кухне, думаю, чай пьет. Пойду спрошу, как он, что на работе. Пока собиралась, видимо, много времени прошло, он лег спать, а мне захотелось пить. Иду, смотрю, он не стал нас с ребенком будить, лег в дальней комнате. Я посмотрела, спит, храпит. Ну ладно, иду на кухню попить. Смотрю, стоит на кухне муж мой, который спит в комнате сейчас. Стоит и не то, что что-то ест, а просто уничтожает конфеты. Ё-моё, ест, на меня смотрит, полный рот конфет и улыбается. Я в ужасе, просто страх, ужас. Растерялась, дыхание перехватило. Я просто спиной пошла обратно к нему, лицом. Боюсь отворачиваться и потихоньку обратно к кровати говорить и кричать не могу. Просто в мыслях было: не подходи, не трогай меня. Я, значит, иду, он за мной. Самое ужасное было то, что, проходя мимо комнаты, где спал муж, самое ужасное было, проходя мимо комнаты, где спал муж, видеть их обоих. Это да, это страшно жуткое состояние.
видеть их обоих. А тут улыбается, просто за мной идет. Я зашла в комнату, где спала в кровати, и тот дальше не пошел. Постоял, улыбнулся, зашел к мужу. То есть разошлись по комнатам. Я кое-как дождалась, когда рассвет, бегом к мужу захожу. С ним все в порядке. Но что это было и зачем? Конфеты проверили? Кто-то действительно их съел или просто вы увидели это видение? Это нехорошо. Это вы увидели доппельгангера, его двойника. Двойник приходит в этот мир, чтобы обменяться местами. Он приходит в этот мир, и тот, кого он представляет, изображает, уйдет. Вашего мужа надо отчитать. Это некий призрак, его двойник. И когда люди видят, неважно в каких обстоятельствах, могут на улице увидеть, поздороваться, а человек не реагирует. Приходит на работу, а он на работе. Как, ты же только что там был? Не было меня там, я тут сижу. И все смотрят на тебя как-то странно. Да нет, ну я сейчас проходила, ты же не поздоровался, этот был ты. Да не я. А у тебя есть брат-близнец? Нету. Но ты был, вот твои вещи, твоя сумка, не было меня. И через несколько дней этот человек умирает. Звонят, говорят, вот сердцем стало плохо и так далее. Я вам рассказывала историю, когда у нас одна гулёна допрыгалась. Приезжал муж, привозил ее все в общежитие, оставлял. У нас общежитие было очень строгое. Там женщина у нас когда-то работала надзирательницей лагеря, никого не пускала после 9 вечера. Но она с ней как-то договорилась. И каждый день шла на свидание к одному, ко второму. У нас внизу был гостиница «Турист». Сейчас убрали и сделали там набережные красиво, прям возле подножия Мамаева кургана в Волгограде. И когда поднимаешься на Мамаев курган, тогда еще не было этого храма всех святых, сейчас сделали. А парк был, и сейчас есть лес, лесопарковая зона. И она пошла на свидание. А мне как-то не очень, не по себе. Я ее отговариваю, да ничего не будет. И мало того, что это аморально изменять мужу, так она еще идет ночью, непонятно кому. И она вернулась в ужасе и сказала, что она подошла к парку, уже идет, и увидела саму себя, которая стояла возле дороги, смотрела на нее. Только у нее были то есть черная одежда. Она смотрела на нее так внимательно. Она говорит, мне такое ощущение, как будто меня сейчас сердце остановится от ужаса. Посмотрела на нее, отвернулась и пошла прямо в лес. А эта мадам бегом обратно. Пришла вся бледная, трясется, несколько дней болела. Потом оказалось, что тот, с кем она шла навстречу, маньяк. Кстати, в Волгограде их не меньше было, чем в Ростове. Ростов прославленный, но в Волгограде тоже их очень много ловили. По крайней мере, всю мою юность, я помню, их ловили. И на этот случай этот двойник спас ей жизнь. Она просто... То есть этот двойник показал ей, что будет с ней, если она пойдет в этот лес. Это опасно. Надо отчитать вашего мужа, и надо дом очистить. Он поселился, он пришел, и он так просто не уйдет. Даже если бы вы крикнули, никто бы не проснулся. Он бы вам ничего не сделал, по сути. Он просто пришел, показался и сказал, что скоро обменяется местами с вашим мужем. Понимаете, это не обязательно сегодня, завтра, через месяц. Это может быть в течение года, 2. Но это случится. Так. Когда такое видите, или звонят вам в дверь, смотрите, там никого нет, или стучат, никого нет, или явление в доме резко. Вы можете представить себе вот на секунду кто-нибудь, кто сейчас слышит, вот такое видеть вам? И вы же понимаете, что это трезвый, нормальный человек говорит. Не алкоголик, не наркоман, это не какие-то бредни наркотические. Это нормальный, адекватный человек такое видел. Это говорит о том, что мир
потустороннее существует, хотите вы этого или нет. Как человек, который столкнулся с этим много раз. Много раз. Я никогда бы не сказала то, чего я сама не видела и не верю. И когда такое видите, успейте сказать: вчера приходи. То есть уже ушедшим временем. Вчера. Вчера приходи. Пойдемте далее. Здравствуйте, уважаемый Инга. Позвольте рассказать вам свою мистическую историю. Этот случай произошел со мной 12 лет назад, когда я была беременна. Начну с того, что на самых ранних сроках, когда еще неизвестен пол ребенка, муж очень хотел мальчика. А мне было без разницы, кто родится, поэтому он ходил всем говорил, что у нас обязательно родится мальчик. Однажды мне приснился сон, как будто бы ребенок, который живет у меня в животе, говорит мне: «Мама, я же у тебя девочка, почему вы всем говорите, что я буду мальчиком?» В то утро я уже точно знала, что у меня родится дочка. Прошло еще немного времени, и ко мне начал ходить черный кот. Он ходил именно ко мне, беременной. На мужа не было вообще никакой реакции. То есть он проникал в нашу квартиру через открытую форточку или открытый балкон. Однажды на улице был сильный ливень, и я позакрывала все форточки, окна. Так этот кот разбегался и своим телом бился в окно до тех пор, пока его не разбил и не вошел ко мне в квартиру. Если в момент, когда кот приходил, я находилась дома, значит, он просто меня находил. Мы встречались обязательно с ним взглядом. И он тут же убегал. Если же меня дома не оказывалось, когда он приходил, то кот просто садился и ждал меня. Однажды я пришла домой, мой муж спал, а кот лежал рядом с ним. А на коте сидел наш попугай. И опять мы встретились с ним взглядом, и кот убежал. Так продолжалось на протяжении 5 месяцев, пока я не уехала рожать. И этого кота не трогала, с ним не разговаривала. Мне всегда было жутко и страшно от встречи с ним. Тогда я не была знакома с вашим каналом, и люди мне советовали повесить в квартире семистрельную икону. Я ее повесила, уехала в роддом. С тех пор икона так и висит, а кота больше не видели. Моей дочке скоро исполняется 12 лет. Смотрите, ваш муж допустил большую глупость. И вообще допускают большую глупость люди, которые заранее, во-первых, покупают вещи ребенку. Ребенок еще не родился. Народ же не глуп, когда советует заранее ничего не покупать, имя заранее не выбирать, не говорить, по крайней мере, всем подряд, не говорить, кто родится и так далее. Ваш муж постоянно говорил, что будет сын. Следовательно, вот почему ваша дочь пришла, потому что ее душа, которая вселилась потом в ребенка и родилась в этот мир как человек, она негодовала. Своими словами отец ставил запрет на ее рождение. Он же хотел мальчика. Ему нужен был мальчик, а девочку он не хотел. То есть он хотел мальчика, больше никого, чтобы не было. Мальчик, только мальчик. И тем самым он закрывал постоянно приход вашего ребенка в этот мир. А этот кот, смотрите, души, потусторонние силы, они могут использовать энергию животных, птиц, чтобы прийти что-то передать людям. Ну, например, голубь может взлететь, удариться о стекло, через некоторое время кто-то умрет в доме. Во время похорон птицы могут кружить над могилой человека, и одна может сесть на гроб человека, например. На кладбище внезапно может появиться кошка и сопровождать вас, или собака ночью может выйти и с вами проходить всю дорогу, провожая вас домой. Особенно в 90-е, когда была такая смена ночная, да, люди боялись, не было ни такси, ничего нормального. Как могли, выживали и грабили, и убивали постоянно людей. И бывали случаи, когда собаки сопровождали. Просто собаки шли рядом с женщиной, а хулиганье, думая, что это ее собака, не подходила. Оказывалось, что эта собака вообще не ее, она исчезала туда, откуда пришла. Это не видение, это не привидение. Это реальная
создание, реальное животное, реальный кот или собака. Но они не сами хотят прийти к вам. Их энергию используют силы, чтобы прийти. Этот кот пришел, потому что ваш муж сказал, что дочь ему не нужна, сын будет. А раз дочь не нужна, дочь надо забрать. И этот кот – некая потусторонняя сила, которая приходила за душой вашего ребенка. Не икона спасла. Видимо, просто ваше упорство и то, что вы не боялись, что вы не гнали, не обидели никак этого кота, никак. Хотя боялись, то есть жутко вам было, но вы никак не обидели, ничего не сделали плохого. Видя ваше спокойствие, ваше уважительное отношение, человеческое отношение к нему, он все-таки ушел, не стал забирать вашу дочь. Но у вашего ребенка будут трудности, они уже есть. И в школе, и в жизни, и будут дальше. Нельзя. Люди должны умнеть. Они не должны вмешиваться в желание, волю тех сил, которые нас отправляют в этот мир. И глупо себя вести тоже не нужно. У нас будет сын, 100%. Постоянно говорить такое, это значит отрицать рождение дочери. Она не нужна. И он по нежеланию своему практически чуть не отдал в руки сил смерти. И они приходили в ваш дом. Эту икону можете оставить, можете снять, и она ничего никак не повлияла. Это просто случай. Вы уехали, кот перестал приходить, и увидев ваше, еще раз говорю, упорство и уважительное отношение к нему, он просто не стал забирать вашего ребенка. Сила смерти это. Некая сущность, посланная от сил смерти. Потому что если вам сын нужен, а дочь не нужна, значит, дочку отдайте нам обратно. Пришли забирать. Понимаете, о чем я говорю? Из-за глупости отца. Пусть не специально. Он же сейчас любит ее и рад. Все мужчины хотят сына, а дочь любят больше жизни. Вот что интересно. Вот 12 лет ей. 13-летний рубеж очень опасен. Много читайте ей защиту. Здравствуйте, уважаемые Инга и Яна. Спасибо за интересный, весьма познавательный канал. Моя история такая. У моего супруга была бабушка, дама весьма с непростым характером. С самого начала наши с ней отношения не заладились, и несмотря на то, что за некоторые качества я ее по-своему уважала, мы с ней находились в состоянии холодной войны, периодически переходящей в активное наступление. Через некоторое время мы с супругом приобрели свой дом и переехали. С бабушкой супруга я больше не общалась. 5 лет назад она умерла. Я помогала свекрови, вот она меня просто золото. Организовать поминки после похорон. 4 года было все спокойно. А потом бабушка начала мне сниться с завидной регулярностью. Я спрашивала у супруга со свекровью, не снится ли им бабушка. Но им не снилось ни разу. Сначала сны были хорошими, потом не очень. В последних снах бабушка плохо выглядела. Я знаю, что покойники часто снятся, чтобы их помянули. Но эта женщина в свое время столько крови мне выпила, что от снов я просто отмахивалась и жила дальше. Пока мне не приснился такой сон, что отмахнуться не получилось. Я была в каком-то очень древнем каменном храме, было темно, и на стенах горело несколько факелов. Я там мыла полы почему-то. А потом я услышала жуткий смех и женский голос, как раскат грома. Она спросила меня, не страшно ли мне находиться в храме темных богов. А я поняла, что не страшно, вот совсем. И я ответила, что нет, и что я чту темных богов так же, как и светлых. Тогда мне ответили, хорошо, проходи. И в полу открылся ход с каменной лестницей. Я пошла вниз и оказалась в каком-то холодном темном каменном помещении. А вокруг туман. Потом я пригляделась и увидела, что это не туман, а неупокоенные души снуют туда-сюда.
Но страшно мне не было. Шестым чувством я поняла, что они ничего мне не сделают, потому что я живая. Я пошла дальше и зашла в комнату, напоминающую тюремную камеру, только без решеток. Там я увидела бабушку супруга. Она сидела за столом, перед ней были две миски, одна с мылом, другая с сырниками. Когда мы жили все вместе, я часто готовила сырники. Бабушке они очень нравились. Так вот, она показала мне рукой на миску с сырниками и сказала дать ей миску с мылом. Я говорю: бабушка, вы ошиблись, миска с мылом рядом. И тогда она разревелась и начала кричать, что она уже давно здесь, что хочет есть, но сколько бы ни старалась взять сырники, ей под руку всегда попадает мыло. И она думала, что хотя бы я могу ей дать эти сырники. А я вдруг осознаю, что это место является чистилищем. И это мыло для того, чтобы бабушка сначала очистила свою душу. Я начинаю ее уговаривать, чтобы она все-таки взяла мыло, чтобы очиститься. Но она опрокидывает миску с мылом и кричит, что не хочет этого делать. И я просыпаюсь. В общем, я рассказала все мужу и попросила его, чтобы он помянул бабушку, так как достала она меня уже во снах приходить. Я пожарила целую кучу сырников, муж отвез их свекрови, та раздала по соседям. На следующий день мне звонит свекровь и говорит, что ей приснилась бабушка, подарила ей во сне красивый букет, сон был яркий, а бабушка довольный. Прошел год, больше бабушка никому не снилась. У меня 3 вопроса. Что это вообще такое было? Почему бабушка приходила именно ко мне, а не к своей дочери, любимому внуку, учитывая наши отношения? И почему после она свекрови приснилась, а мне даже не сказала, учитывая, что я у плиты целый час ее треклятые сырники жарила. С уважением, Юлия. Первое. Она снилась вам потому, что она обидела вас больше всех. Вот моя собака начала там тявкать. Эх, ночью снимать такие темы не очень хорошо, но ничего. Сейчас пойду узнаю, что там случилось, и приду. Видать, кого-то увидела. Итак, продолжу, потому что он там чего-то видит каждый раз, когда я снимаю. Немножко активность начинается в доме. И вот наш песик начинает там тявкать. Итак, почему она к вам пришла? Потому что она обидела вас больше всех последние годы. И, скорее всего, ей сказали, что нужно отмаливать у вас прощение, если она хочет, чтобы ее там простили и пустили ее дальше. То, что вы увидели чистилище, скорее всего, так и есть. Оно по-разному приходит и по-разному показывается. Но это тоже один из вариантов чистилища, кстати говоря. Почему раздают еду и как это может дойти до умершего? В древние времена считалось, что через энергию живых мертвые берут то, что хотят. Ну, вот, например, любимое блюдо делают, там, готовят, садятся, кушают, да. Считается, что это дань памяти человека. Вроде и они сами едят, но для него делают. Потому что мертвый может насладиться только через энергию живых, своих родных, близких, соседей, знакомых. Берет от них эту энергию и насыщается. Поэтому, когда хотят помянуть или хотят помочь душе, или дать любимое блюдо, или то, что, скажем так, то, что она просила во сне, обычно раздают соседям и знакомым. И тем самым это все доходит и до покойной души. Так что вы правильно сделали. И я вам ответила. Вы увидели это чистилище. Она приходила к вам для того, чтобы... Потому что вас обидела больше всего. А потом, когда вы сделали то, что она просила, ей просто запретили дальше вам сниться. Она уже отмолила перед вами. То есть получила ваше прощение. Вы же для нее это сделали, эти сырники, чтобы раздать. Все. И ей больше просто не позволили вас беспокоить. Она довольна, ушла.
Так, теперь давайте последнюю историю, наверное, прочитаем на сегодня. На всякий случай я отмечу, чтобы потом помнить, где я остановилась. Итак, уважаемые Инга и Яна, здравствуйте. Хочу поделиться историей. В середине апреля этого года, примерно за неделю до родительского дня, умерла одна знакомая женщина нашей семьи. Накануне родительского дня я думала о ней, и через какое-то время в дом через балконную дверь залетел воробей. Он был... Ой. Он был спокоен. Просто летал по комнате туда-сюда. Я по незнанию начала его выгонять. Открыла двери с обеих сторон квартиры и пыталась помочь ему вылететь. Долго мне это не удавалось, но когда он все-таки вылетел, я быстро закрыла дверь, но потом заметила, что он еще пару минут бился клювом в дверь. Ой, это кофе, наверное, опять. Я вынесла хлеба, думала, может, голодный, больше я его не видела. Я старалась не придавать этому никакого значения, но в конце недели мы уехали на отдых. А когда вернулись, не смогли зайти в квартиру. Замок заклинило. Попасть в дом мы смогли только на следующий день. Спустя 2 месяца у мужа украли ключ от квартиры. А когда принесли новый, перепутали адрес получательно. Но мне удалось его найти. Через пару дней после этого я играла с ребенком на балконе, как вдруг в мою сторону полетел воробей. Задел меня по голове и улетел. Видимо, хотел залететь в квартиру, но я сидела у двери, и ему не удалось. Уважаемый Инга, скажите, есть ли в этой истории плохое предзнаменование или это совпадение? Теперь смотрите. Украли ключи вашей квартиры. Смерть этой женщины никак не связана с воробьем. Может быть, отчасти и предупреждали, что и такое может быть, но в любом случае ее смерть ничего не решала ни в лучшую, ни в худшую сторону вашей жизни, поэтому насчет нее мы сейчас не будем говорить. Силы используют, как я уже говорила, энергию животных, чтобы предупредить, помочь, сказать, опередить и так далее. Вы сами сказали. Теперь смотрите, воробей прилетел и пытался о чем-то вас предупредить. И вы выгнали. Внедрение внезапное. Потом воробей начал стучаться в дверь клювом. Да? Это что означает? Силы хотели сказать, будьте осторожны. Через дверь могут к вам прийти незваные гости. Заклинил замок. От чего, как вы думаете? Потому что пытались открыть. Когда пытаются открыть и не могут открыть, там что-то потом клинит. То есть испортили внутри замок, поэтому заклинило. И вы не смогли попасть в квартиру. Потом снова воробей пришел и вас предупредил. Или после этого ключи, украли. Для чего украли? Чтобы зайти в вашу квартиру. Один раз пытались какими-то другими ключами открыть, не получилось. Второй раз уже украли, чтобы прям этими ключами зайти. Поменяйте эти ключи. Внутренний замок тоже сделайте отдельный, помимо тех ключей, которыми открываете дверь. И внутри, когда вы будете внутри, чтобы закрыть так, чтобы никто не мог открыть. И будьте осторожны, это, скорее всего, знакомые ваши люди. Это не чужие люди. Они знают, где им взять у мужа ключи и так далее. Вас предупреждают, что могут зайти в вашу квартиру. Это может закончиться плачевно. Начитайте защиту. Будьте осторожны с ключами. Сделайте другой замок. Несколько замков, несколько ключей внутри. Сделайте замок, когда вы все будете дома, чтобы закрыть еще раз дополнительно. Таким образом, чтобы снаружи открывая, внутрь не смогли зайти. Вас могут ограбить, могут зайти в ваш дом,
Мало ли, какие у них намерения. Вот почему приходят эти птицы вас предупреждать, что вас могут убить в вашей квартире. Тьфу-тьфу-тьфу. Теперь поняли, почему? И каждый раз, когда воробьи приходят, у вас то ключи, то заклинивает дверь, то еще что-нибудь. На вашу квартиру нацелились и хотят туда зайти. Значит, есть что ограбить. А может быть, хотят отомстить. Мало ли что. Вас предупреждают духи. Будьте осторожны. Очень осторожны. И вот позовите знающего человека. Пусть посмотрит все эти замки. И своего человека, доверенного, доверенного. И так пойдет. Объясню, почему. Чаще всего те люди, которые делают замки, на всякий случай, делают и дополнительные ключи. Эти люди иногда работают с домушниками, дают им наводку. Не сразу же, через месяц могут это сделать. И вы никогда не узнаете, как это случилось. Понимаете? Очень много недобросовестных, конченых людей, которые зарабатывают свои деньги, не считаясь чужим горем. Иногда вы совершенно не подумаете на человека, а он окажется таким подонком, что не дай боги. Будьте очень осторожны. Это вам предупреждения идут с потустороннего мира. Причем конкретное предупреждение о смертельной опасности. На этом все. У нас еще есть мистические истории. Я уже вам сказала, объяснила, как их отправлять. Всем удачи, всех благ и берегите свою жизнь и своих близких в нашем непростом мире.